5 месяцев после того, как Камила ушла, воздух в нашем доме в Сиэтле все еще висел тяжелым туманом, который отказывался рассеиваться. Каждое утро я просыпался с ощущением, что дышу через мокрую ткань густо, с усилием. Тот субботний день начался как обычно. Солнце, редкое для Сиэтла, пробивалось сквозь переднее окно, разрезая кухню острыми лучами, которые казались почти жестокими в своей яркости. Я потянулся к ее стороне кровати не потому, что ожидал почувствовать тепло ее тела, а потому, что этот ритуал стал частью моей боли. Горе не кричит, оно шепчет в повседневных привычках, которые ты забываешь изменить. Я встал, босиком прошел по холодному деревянному полу. Наш дом в пригороде, в тихом районе недалеко от Райнер-Вэлли, был полон таких мелочей. Скрип половиц под ногами, запах дождя, который всегда пропитывал все вокруг. Сиэтл — город дождей, где люди привыкли к серому небу и кофе. Чтобы держаться на плаву, я сварил себе чашку крепкий, черный, из той кофемашины, которую Камила купила на нашу годовщину. Аромат заполнил кухню, но он не мог заглушить пустоту. Я стоял у окна, глядя на ее машину старый седан, припаркованный слегка под углом влево. Как всегда, Камила никогда не парковалась ровно. Это сводило меня с ума раньше. «Маркус, это же не парковка в центре. Расслабься», — смеялась она, поправляя шарф. Теперь этот кривой угол вызывал ком в горле. Острый, как лезвие. Счета накопились стопка на столе. Плата за регистрацию авто. Просроченные уведомления о страховке. Финальное предупреждение от банка. В Сиэтле все дорого. Жилье. Эдас. Даже парковка. Мы всегда старались экономить. Планировали будущее дом. Колледж для Харпер. Может, поездку в Европу. Но после ее смерти я не садился за руль той машины ни разу. Каждый раз, проходя мимо в драйввей, чувствовал себя вторженцем в момент, который все еще принадлежал ей. Это было как вторжение в чужую память. Но в то утро что-то сдвинулось внутри, может. Вина за то, что цепляюсь за металл и пластик, когда все остальное о ней ушло. Или просто необходимость. Деньги были нужны, особенно с Харпер в колледже. Она училась на первом курсе, но после похорон стала отстраненной. Как будто горе сделало нас чужими. Я схватил ключи с крючка у двери, они все еще были помечены, сей ее аккуратным почерком, тем самым курсивом, который делал открытки на день рождения настоящими сокровищами. Вышел в драйввей, где воздух был свежим от недавнего дождя, с запахом мокрой земли и сосен. Дверь машины скрипнула. Когда я открыл ее знакомый звук, как вздох, внутри пахло ею. Легкий аромат лавандового лосьона, который она наносила каждое утро, и тот мини-бальзам для губ, который она любила. На пассажирском сиденье лежал свернутый шарф тонкий, весенний, один из тех, что она надевала на прогулки в парке. Грудь сжала так, что дыхание перехватило. «Просто почисти ее», — прошептал я себе, садясь за руль. Сиденье все еще хранило форму ее тела. Или мне так казалось. Бардачок был забит. Как всегда, Камила имела привычку прятать прошлое в отсеках. Просроченные купоны из супермаркета. 3 полупустые пачки жвачки с мятным вкусом. Чек из пекарни, куда мы ходили по воскресеньям за свежими круассанами. Я вытаскивал вещи одну за другой, аккуратно складывая в кучку на сиденье, стараясь не разрыдаться от этих мелочей. А потом рука наткнулась на что-то твердое. Пластиковый черный USB-накопитель с потрепанным ярлыком на краю. На нем серебряной ручкой была написана одна буква. «I». Я уставился на нее, ожидая, что что-то щелкнет в голове. Но ничего. Это не был почерк Камилы. Ее курсив был красивым, плавным, как волны. Этот же был быстрым, сжатым, почти нерешительным. Холод пробежал по спине, как электрический ток. Я медленно закрыл бардачок, сжимая USB в ладони. Не знаю, что я нашел, но интуиция подсказывала. Это изменит все. Воздух в машине сгустился, как перед грозой. Я сидел несколько секунд, глядя в зеркало заднего вида, словно надеялся поймать отражение Камилы. Но там был только я, уставший мужчина средних лет, с сидеющими висками и глазами.
полными теней. Вернувшись в дом, я сел за кухонный стол, вертя USB в пальцах. Не подключил его сразу, просто смотрел, как будто он мог раствориться. Если моргну, маленькие вещи разрушают тебя сильнее всего. Не сама смерть, не похороны, не коробки с соболезнованиями от соседей и коллег, а случайный объект, о котором она не рассказала. Объект, намекающий, что в твоем браке была дверь, которую ты никогда не открывал. Телефон завибрировал на столе текст от Харпер. На учебной группе. Не жди. Она была отстраненной с похорон, отказывалась от терапии, которую я предлагал. В Сиэтле полно психологов. Это город, где люди говорят о ментальном здоровье открыто, как о погоде. Но Харпер закрылась. Как ракушка. Я не винил ее. Мы оба шли через минное поле горя, один тихий взрыв за другим. Я уставился на любимую кружку Камилы в сушилке с трещиной на ручке, которую она отказывалась менять. Поднял ее, подержал, поставил обратно. Из-за этого USB кружка казалась ложью. Что еще я не знал. Я прошел по коридору в ее старый офис. Комнату мы не трогали. Не могли. Там все еще пахло ее парфюмом и теми кедровыми свечами, которые она заказывала оптом онлайн. Ноутбук стоял на столе, подключенный. Экран пыльный от отпечатков пальцев, она всегда стирала их рукавом. Я включил его. Пароль не изменился, дата нашей свадьбы. Она была сентиментальной. Когда экран загорелся, я вдохнул и вставил USB. Компьютер моргнул. Открылось окно. Папка под названием «И». Я кликнул. Внутри подпапки. Документы. Изображения. Видео. Имена. Которые я не узнал. Курсор замер. Палец дрожал на трекпаде. Открыл первый файл-документ. Он начинался: «Дорогая Камила, я не знаю, как отблагодарить тебя за все. Я замер. Во рту пересохло. Кто писал моей жене? И почему это спрятано в машине?» Прежде чем я смог прочитать дальше, услышал скрип входной двери. Инстинктивно захлопнул ноутбук, как будто меня поймали на чем-то плохом. Но никто не позвал, только ветер пробрался в коридор. Я откинулся в кресле. Сердце колотилось. USB все еще был в ладони крошечный, но тяжелый, как секрет, который забыли закопать поглубже. Кресло скрипнуло, когда я встал, сунув его в карман. Часы на кухне тикали, как будто вели счет. 5 месяцев я думал, что начинаю хилинг. Думал. Продажа машины — шаг вперед. Но теперь казалось, что я только что треснул первую трещину в стене, о которой не знал. И Камила могла быть кем-то, кого я не знал полностью. Пока нет. Но узнаю. Дом был слишком тихим, не мирным, а пустым. Как будто из него вычерпали центр. Что еще скрывалось в этих стенах? В нашей жизни. И почему эта буква «И» казалась началом чего-то, что могло разрушить все, что я помнил о нас? Я сидел в старом офисе Камилы. Экран ноутбука отбрасывал бледный свет на комнату, делая тени длинными и зыбкими. Мои пальцы замерли над трекпадом, напряженные, как струны. Я открыл папку снова. Внутри были подпапки, фото, письма. Но я кликнул на письма первым. Первое открылось с приветствием. «Камила, я не знаю, как бы я пережила этот год без тебя». Я проглотил ком в горле. Имя внизу. Изабель Рейес. Я прокрутил вниз каждый абзац. Был полон благодарности. Но с чем-то большим. Интимность, которая не казалась просто благотворительностью. Изабель писала, как будто знала Камилу не как спонсора, а как постоянную опору. «Ноа ждет твоих визитов больше всего на свете». Писала она в письме 2-летней давности. «Ты приносишь стабильность в его жизнь. Ты заставляешь его смеяться. Я знаю. Ты говорила, что это не то же самое, что иметь своего ребенка, но ты любишь его. Как своего. Это значит многое». Я открыл другой файл PDF. Договор аренды. Изабель Рейес как арендатор. Камила как гарант. Еще документ. Цепочка имейл. Записи банковских переводов. Ежемесячные депозиты с счета Камилы на счет Изабель. Следующая папка фото. Первая остановила дыхание. Камила улыбалась, присев на корточки рядом с мальчиком лет 5-6.
с копной каштановых кудрей, падающих на один глаз. Они в парке, на пикниковом одеяле. Камила смеялась, обнимая его за плечи. Глаза мальчика искрились озорные, яркие. Они были той же формы, что у Камилы, с той же тихой любопытностью, которую я ловил в ее взгляде. Когда она думала, что никто не смотрит, руки задрожали. Я кликал дальше. Фото в зимних куртках у центра сообщества. Дни рождения. Камила читает ему. Его голова прижата к ее груди, как к самому безопасному месту на земле. Я откинулся в кресле. Голова кружилась. Ничего романтического в фото не было. Это не измена, но это была жизнь. Жизнь, которой она не поделилась со мной. Мальчик, которого она любила. Женщина, которую поддерживала и ни слова. Вдруг шаги в коридоре. Я был так поглощен, что не услышал. Как открылась дверь. Мягкий стук кроссовок. «Папа!» Я повернулся. Харпер стояла в дверях, скрестив руки, брови сдвинуты над суженными глазами. Что это? Я захлопнул ноутбук слишком быстро. Но поздно она увидела фото Камилы и Ноа. Свет упал как раз. «Ты роешься в маминых вещах. Как сталкер». Ее голос резанул. Как нож. «Нет. Я просто пытаюсь понять». Она шагнула внутрь. Лицо затвердело. Она ушла. «Пап». Копаться в ее вещах так это не помогает. Я не знал, что сказать. Не тогда, когда сам едва понимал, кто этот ребенок, спросила она. Голос дрогнул. Я не знаю всего, но она знала его. Его зовут Ноа. И женщина, Изабель, мама помогала ей годами. Кажется, Харпер сжала руки сильнее. Думаешь, она изменяла тебе? Нет, не думаю, что это то. Но у нее была связь. И она не сказала нам. Вот что я пытаюсь понять. Харпер глянула на стол. На ноутбук. Челюсть сжалась. Значит, у нее была тайная жизнь, сказала она горько. И ты копаешь ее сейчас. Она не прятала, чтобы ранить нас, сказал я. Думаю, она защищала что-то или кого-то. Харпер покачала головой. Глаза заблестели не от любопытства, от гнева. Я была недостаточно... Дыхание перехватило. Сладкое. Была ли я недостаточно, чтобы она оставалась здесь? Ей нужен был другой ребенок, другая жизнь. Я подвела ее. Голос сорвался. Колени ослабли. Нет. Шагнул к ней. Ты не подвела. Ты была всем для нее. Ты есть. Она отступила. Тогда почему кажется, что она оставила части себя где-то еще? С ними. У меня не было ответа, только тишина. Только эта комната и невыносимое знание, что женщина, которую я любил, была больше, сложнее, чем я позволял себе верить. «Я не могу», — прошептала Харпер и ушла. Я последовал, но она уже хватала сумку, надевала кроссовки. «Куда?» — голос дрожал. «Вон». Не обернулась. Мне нужно пространство. Дверь щелкнула, как точка в конце предложения, которое я не написал. Я стоял в тишине. Ноутбук жужжал, как нерешенный вопрос. На экране фото Камилы с Ноа. Улыбающиеся, не зная, что их найдут так. Две жизни. Замороженные. Правда, больше не похороненные. И я один, глядя на женщину, которую думал, что знал, и понимая впервые, может, я знал только половину. Я не спал той ночью, каждый раз, закрывая глаза. Лицо мальчика вспыхивало в темноте. Ноа, форма глаз, изгиб улыбки все цеплялось, как аромат парфюма Камилы в старом пальто. Я перерыл каждый файл на USB, ища изъян в истории. Что-то, что скажет. Это нереально, но оно было реальным. Как тупая боль в груди. Реальным. Как банковские выписки с переводами, которые я не авторизовал. Но с нашего общего счета Камила перечисляла деньги. Изабель почти ежемесячно последние 4 года. Годы. Пока я думал, мы просто осторожно управляем финансами, сокращаем расходы, планируем будущее, которое ни один из нас не мог определить. Камила уже инвестировала в жизнь вне нашей. Не предательство точно. Что-то сложнее, труднее назвать.
Утром я сидел в машине долго, припаркованной у старого кафе, которое любила Камилла с потрескавшимися мозаичными столами и горьким эспрессо, которой она заставляла меня притворяться, что нравится. Сиэтл полон таких мест, уютных кофеен, где люди прячутся от дождя и своих мыслей. Я не был готов говорить ни с кем, ни с Харпер, ни с собой. Но мне нужны были ответы. Или closure. Может, оба. К полудню ввел адрес Изабель в GPS-квартира в сердце Райнер-Валлей. Сиэтл, далеко от нашего пригорода, от жизни, которую я думал. Камилла жила. По пути я гадал, часто ли она ездила, останавливалась за цветами, напевала под радио. Я ждал, что разверну машину. Признаю, это не мое место. Но что-то глубже любопытство держало крепко. Мне нужно было увидеть их, узнать, какая часть Камиллы живет вне нашего дома. Район был тихим по прибытии незапущенным, но скромным, где люди знают соседей, помогают с сумками. Комплекс 3 этажа, покрашенный в тусклый зеленый, как армейская форма, горшки на балконах, ветряные колокольчики. Дети пинают сдувшийся мяч на парковке. Я не вышел, сразу сидел, сжимая руль. Сердце стучало, как барабан предупреждения. Затем увидел их. Изабель вышла сбоку, с бумажным пакетом в одной руке, роясь ключами в другой. Моложе Камиллы. Лет 30, с мягкими, уставшими глазами и темными волосами в простой косе. Вид человека, пережившего 1000 мелких бурь, но стоящего. Ноа следовал за ней, обнимая потрепанный рюкзак, подпрыгивая. Ему не больше 8. Посмотрел на Изабель с озорной ухмылкой. Отбежал. Засмеялся, уворачиваясь от мяча, который пнули старшие мальчики. Затем уверенно вернул и вернулся к ней. Я уставился, не в силах пошевелиться. Вот он, крестник Камиллы. Ее Ноа. И увидел ясно, как дыхание на холодном стекле. В наклоне головы при улыбке, в форме скул, тихом любопытстве в глазах. Отпечатки Камиллы на нем не биологические, но глубже, в выражении, ритме, радости. Горло сжало. Я не был готов к боли от вида его, от вида ее в нем. Изабель глянула вверх, окинув улицу. Словно почувствовала взгляд. Наши глаза не встретились. Я пригнулся ниже. Сердце колотылось. Не зная, хочу ли быть замеченным. Что бы я сказал? Безмолвный шок реальности тайны накрыл отчаянием. Я знал только половину своей жены. И эта половина, возможно, была самой важной. Той ночью я не спал, перебирая в голове лицо Ноа, его улыбку, так похожую на Камиллу, и письма Изабель, полные благодарности. Утром, все еще сжимая USB в кармане, я почувствовал, что стою на краю чего-то необратимого. Дом был тих, как всегда с тех пор, как ушла Камилла. Но тишина теперь казалась не просто пустотой, она требовала ответов. Я сидел за кухонным столом, глядя на кружку Камиллы с треснувшей ручкой, и вспоминал ее слова. «Маркус, не все нужно чинить. Может, она имела в виду не только кружки. Может, она оставила мне что-то, чтобы я понял ее. Даже после ее ухода. Вчера, среди файлов на USB, я нашел записку, скриншот ее ежедневника, датированный 2 годами назад. Ключ от сейфа в верхнем ящике. Я вспомнил тот день. Камилла сидела за столом, напевая под радио, пока писала напоминание. Тогда я не придал значения ее аккуратному почерку, но теперь он казался мне путеводной нитью. Я прошел в спальню. Сердце колотылось, как перед экзаменом. Верхний ящик комода был свалкой мелочей. Старые зарядки, лотерейные билеты, которые никогда не выиграли, потускневшие солнцезащитные очки, брошенные прошлым летом. Я открыл его, копаясь, пока пальцы не наткнулись на маленький латунный ключ на кожаном брелоке. Без бирки, без объяснений, только ключ. Я подержал его, перевернул в ладони. Он казался тяжелым, как будто хранил в себе больше, чем металл. Я колебался. Что, если в сейфе ничего нет? Или хуже что, если там что-то, что разрушит последние куски ее памяти? Но я не мог остановиться. Сложив ключ в карман, я вышел из дома.
Поездка в центр Сиэтла была как в тумане улицы, полные людей, спешащих в офисы, запах кофе из уличных киосков, звуки гудков и трамваев. Сиэтл — город, где жизнь кипит, даже если твоя собственная замерла. В банке было людно. Пятничная суета, очереди за депозитами, банкиры с ручками над документами, приглушенный звон подтверждений транзакций. Я держал голову опущенной, избегая взглядов, чувствуя себя чужаком в чужой истории. Когда кассир подал мне деревянную коробку на бархатном подносе, я ощутил укол предвкушения. Коробка была простой, размером с обувную, с защелкой, которая щелкнула. Когда я повернул ключ, дыхание перехватило. Внутри тонкая папка, перевязанная шелковой лентой. 3 USB-накопителя с ее аккуратным почерком и запечатанный конверт с надписью «Для Маркуса». Я сел за стол в комнате банка. Развязал ленту. В папке выписки, старые фото, письма, которых не было на первом USB. Но я отложил их, сосредоточившись на конверте. Бумага хрустнула. Когда я вскрыл его, письмо в почерке Камилы, без символов. Только ее слова. «Маркус», — начиналось оно. «Если ты читаешь это, меня уже нет, чтобы объяснить лично. Я знаю, у тебя будут вопросы. К этому времени ты нашел следы моей работы с Изабель и Ноа. Пожалуйста, знай, я никогда не хотела тебя ранить. Я держала наши миры отдельно, потому что боялась, что ты не поймешь глубину моего обещания ей. Это обещание значило для меня столько же, сколько клятвы, данные тебе». Зрение затуманилось. Я прижал руку к столу, чтобы унять дрожь. Ее почерк был таким точным, намеренным. Она продолжала. 5 лет назад я встретила Изабель, она была одна, напугана депортацией. Ее сын цеплялся за ее юбку. Ему было всего 18 месяцев. Ей некуда было идти. Я увидела ее в парке, отчаянно плачущую над бумагами, которые она не могла оплатить. Я представилась. Предложила помощь, сначала еду, аренду, но потом поняла, что могу сделать больше. Я стала ее гарантом, юридически поручителем, чтобы ее семья могла остаться. Каждый месяц я переводила деньги с моего счета. Писала письма, навещала. Читала Ноа сказки на ночь. Он звал меня тетя Камила, хотя для всех я была крестной. Я не рассказала тебе, потому что стыдилась тайны, но больше боялась, что ты скажешь остановиться, что мне придется выбирать между вами и ими. Я откинулся, впитывая слова. Рядом с письмом лежали 3 USB. Фото, письма, медицинская Ноа, фото. Вероятно, еще моменты их жизни. Письма-сообщения. Изабель. Может, ответы Камилы. Медицинская запись операций. Визитов, которые она тихо оплачивала. Сердце болело от гордости и сорроу. Она несла это все одна, не впуская меня. Эмоции улеглись. Я собрал документы и USB в замшевый мешочек, который Камила использовала для украшений. Вышел из банка, чувствуя себя легче. У меня были ответы. Но и тяжелее я нес больше ее тайн. Домой ехал в блэров красных светофоров и шума города. Я не осмелился открыть новые USB. Вместо этого перебирал ее слова. Боялась, что ты скажешь остановиться. Что бы я сказал? Наверное, что-то о бюджете, о приоритетах, типичный американский подход к деньгам. Теперь я жалел, что не могу поговорить с ней. Сказать: «Я понимаю». Дома я положил мешочек на кухонный стол рядом с коробкой хлопьев. Любимый Харпер. Интересно, заметила ли она перемену во мне, как расправились плечи после банка? Дрожь в голосе, когда я шептал имя Камилы. Она все еще злилась, и я не винил ее. Ее отсутствие, молчание, отказ остаться все резало. Я налил воды, сел, поставив мешочек перед собой, как реликвию. Решил начать с фото завтра. Сегодня нужно было дышать. Вспомнить Камилу без тайн, ее смех в коридоре. Руку в моей. Когда мы открывали первый сейф года назад. Я закрыл глаза, почти чувствуя ее шепот, касание руки, ее дразнящий голос. «Ты справишься, Маркус. Всегда справляешься». И я тосковал по ней сильнее, сжимая ключ, не зная будущего,
Но веря, она оставила мне части, чтобы понять ее сердце. Я написал письмо Ноа той ночью. Слова лились коряво, как Камила заботилась о нем, как ее любовь к нему не предательство, а расширение нашей семьи, как я верю в него. Обещал поддержку, открытую дверь, любовь. Закончив, я перечитал, разгладил бумагу. Это казалось правильным шаг к искуплению. Я постучал в дверь Харпер, но она молчала. «Я написал Ноа», — сказал я через дверь. «Знаю, ты не хочешь его видеть». Но он не был спрятан из стыда. Его защищали. Потому что мама любила его и нас. Она открыла дверь, лицо в слезах. «Я не могу пока», — прошептала. «Это слишком». «Я знаю». Опустился на колено. «Бери время. Я подожду». Она кивнула, закрыв дверь мягко. Я встал. Тяжелый, но решительный. Тайны раскололи нас. Но я верил, что трещины можно зашить. На следующий день я постучал в дверь Изабель. Квартира пахла специями. Стены украшены рисунками деревьев. Ноа сидел на ковре, водя пальцем по глобусу. Он посмотрел на меня. Глаза расширились. Изабель представила. «Это Маркус, муж Камиллы». Ноа кивнул. Она говорила. «Ты поймешь». Я удивился, она подготовила его. «Хочешь увидеть мой телескоп?» — спросил он. Я присел. Очень. Он показал кусочек неба в окне. Изабель подала чай. Обжигающий. «Спасибо, что пришел», — сказала она. «Спасибо, что открыла дверь», — ответил я. Мы говорили о Камилле, ее сказке «Звездное печенье», парке Сиэтла, где она учила Ноа звездам. Я видел ее в нем не биологически, но в радости. Это был первый шаг к исцелению. К принятию ее большей любви, воскресные ужины стали нашим якорем, тихим ритуалом, который постепенно превратил наш дом из места скорби в пространство тепла и роста. Первый прошел неловко. Я стояла у окна, сжимая кружку кофе, пока Изабель хлопотала на кухне, нарезая овощи для жаркого. Запах чеснока и розмарина заполнил воздух, типичный для Сиэтла, где фермерские рынки полны свежих трав, а люди любят готовить дома, чтобы спрятаться от дождя. Харпер согласилась открыть дверь Ноа, но ее плечи были напряжены, как струны. Когда они пришли Ноа с книгой «Космос для детей», Изабель с лимонным тортом по рецепту Камилы, воздух сгустился от ожидания. Мы сели за стол, стук приборов был единственным звуком. Я начал разговор о кометах. Ноа загорелся, описывая хвост Галлея. А Харпер, к моему удивлению, наклонилась вперед, задавая вопросы. Ее лицо смягчилось. От удивления к улыбке. После ужина она помогла с посудой. И в той импровизированной командной работе мытье тарелок под теплой водой, смех над упавшей вилкой, я почувствовал первую трещину в нашей броне. Месяцы прошли в мягком ритме. Каждый воскресный ужин складывался в следующий, как страницы любимой книги. Наш дом в пригороде Сиэтла. Когда-то эхом воспоминаний и отсутствия, теперь наполнялся смехом над жареной курицей и картофельным пюре, звоном бокалов с газировкой. Пороговый свет отбрасывал теплый ореол в конце вечера, типичный для американских семей, где традиции помогают пережить потери. То, что началось как эксперимент в исцелении, стало традицией. Каждую неделю наш маленький кухонный стол свидетельствовал слиянию жизней, сотканных добротой Камилы, гобелен прошлого и настоящего, сшитый хрупкими нитями надежды. Одно воскресенье я вернулся домой первым. Небо окрашено в розовый и оранжевый, пока солнце садилось за горизонт. В фойе я остановился, слушая звуки подготовки, мягкий гул голоса Изабель, читающий рецепт на испанском, ритмичный стук деревянных ложек по мискам. Я снял обувь, полированный паркет был прохладным под ногами, и прокрался ближе. У плиты стояла Изабель в любимом фартуке, карманы набиты ложками и салфетками. Она повернулась, улыбнулась с облегчением. Ужин почти готов. Попробовала новый рецепт эмпанадос. Аромат говядины, лука и специй в оливковом масле обещал комфорт и праздник. Намек на латиноамериканские корни. Изабель, которые обогащали наш стол в разнообразном Сиэтле. Я присоединился,
мой и нарезая перцы. Пока она складывала тесто, кухня ожила. Каждый жест нота в знакомой мелодии. Снаружи, через окно, я увидел Харпер, подъезжающую с Ноа на пассажирском сиденье. Его плечи уже сутулились от возбуждения. Харпер вошла, неся ленту первого места с научной ярмарки ту, что Ноа гордо показывал всю неделю. Она положила ее церемонно на стол. Он спрашивает о кометах каждый день. Можем сходить в планетарий на выходных. Я улыбнулся, очищая перцы. Абсолютно. Камилла бы полюбила. Изабель засветилась при упоминании имени. Да? И настояла бы на фото. Она вытащила из кармана маленькую потрепанную камеру ту, что Камилла носила везде. Ноа влетел в кухню, бросив рюкзак на стул. Схватил эмпанадос и укусил. Вкусно. Увидев ленту, потрогал буквы. Хочу повесить здесь, чтобы помнить. Харпер кивнула. Место чести. Вместе они выбрали стену над столом. Я подал ленту Ноа. Он приколол ее аккуратно. Отступил. Кивнул серьезно. Потом схватил еще эмпанадас. Мы сели. Харпер напротив меня. Изабель справа. Ноа между. Стол сиял общим восторгом. Мы подняли бокалы в тосте за традиции, рожденные любовью и стойкостью. Вилки поднялись к тарелкам с эмпанадасами, салатом и лимонным тортом с первого ужина. Разговор лился легко. Обзоры недели, истории соседей, шутки над сгоревшими маффинами, что когда-то угрожали нашему воскресному миру. После ужина мы перенесли кружки чая в гостиную, усевшись вокруг кофейного стола. Альбом Памелы Тросклэр, любимый Камиллы, играл тихо. Мелодия смягчала молчание, приглашая к размышлениям. Я смотрел, как Харпер гладила волосы Ноа, его голова на ее коленях, и чувствовал прилив благодарности. В тот момент я осознал, как далеко мы ушли. Горечь, что когда-то просачивалась между нами, сменилась мягкостью принятия, смешанным с любопытством. Изабель потянулась, поставив кружку. Я думала, Камилла всегда верила в нас. Давайте почтем ее, отдавая сообществу, что дало нам второй шанс. Она помолчала, глядя на нас. Что, если организовать фуд-драйв по воскресеньям, пригласим соседей, поделимся рецептами, построим связи, как она для меня. Глаза Харпер загорелись. Да, мне нравится. Ноа сел, широко открыв глаза. Как фестиваль. Я кивнул. Может быть, сделаем своей традицией, растущей из того, что начала Камилла. Ноа подпрыгнул. Могу помочь с флаером. Изабель засмеялась. Харпер кивнула. С решительным блеском. Нужен план. Я оглядел лица. Надежда Изабель. Уверенность Харпер. Энтузиазм Ноа и почувствовал уверенность. Свет Камиллы все еще вел нас. Вместе мы построим что-то, почитающее ее память и укрепляющее связи. Позже, провожая их, вечер утих в мягкий шепот. Пороговый свет мерцал над нами. Харпер поцеловала Ноа в лоб, шепнув о пицце и прогулках под звездами. Он помахал, скача по тротуару с рукой Изабель. Я закрыл дверь, прислонился, слушая угасающие шаги. Дом был полон тепла, возможностей, эхо смеха, переросшего ссору. Я взял камеру, прицелился на порог. Вспышка осветила пустые ступени, дверь и ленту на стене. Опустил камеру, выдохнул. Снимая куртку, он семья. Слова Харпер эхом в уме. Мягкие, как ночной бриз. Я прошел в гостиную, где лента ловила отблеск. Потрогал край, вспомнил смех Камиллы. Когда она вешала что-то подобное в моем офисе, глаза искрились озорством и любовью. Обещание, невысказанное, стало ярким. Теперь семья определялась не тайнами, а солидарностью, выбором друг друга ежедневно. Выключив пороговый свет, я почувствовал тепло в груди, мягкий уголек, разожженный Камиллой в нас всех. В тишине дома я прошептал в темноту: «Мы сделаем тебя гордой». И поверил. Воскресные утра стали нежным ритуалом, как колыбельная через открытое окно. Я просыпался до рассвета, дом в молчании, и шел на кухню варить кофе. Аромат обволакивал, напоминая, даже в дни, когда гриф и неуверенность цеплялись, есть простые структуры.
К восходу стол был накрыт. Круассаны, фрукты. Харпер выходила. Волосы в пучке, глаза мягкие от эмоций. Она останавливалась в дверях. Я наливал кофе. Доброе утро. Ее улыбка хрупкая, но достаточно. Ровно в 10 стук в дверь. Изабель с базиликом в бумаге. Ноа с кружкой морковных маффинов. «Доброе утро, дядя Маркус», — сказал он, ставя кружку. Камилла говорила: «Базилик делает все сильным». Я вдохнул аромат. Она права. Спасибо. Харпер приветствовала их. Напряжение прошлой недели смягчилось. Мы собрались за столом. Базилик в терракотовом горшке — символ роста. Изабель вынула джем, хлеб, мед. Ноа расставил с гордостью. Харпер. Он любит помогать. Да, согласился я. Камилла говорила: он всегда любопытный. Ноа, хочу видеть, как растет ракета и растения. Космические растения. Изабель засмеялась. Я поднял бокал. За Камиллу, за новые способы любви. Мы чокнулись. Сок пролился, но тепло разлилось. После завтрака в гостиную. Ноа с базиликом на коленях. Харпер рядом. Можем печь печенье с шоколадными звездами. Харпер кивнула. Мы месили тесто. Смеялись над мукой, как снегом. Между партиями Харпер стерла глазурь с пальца. Изабель жест. Мостик через пропасть. На патио. Под весенним воздухом Сиэтла. Мы ели. Идеально, сказал Ноа. Харпер. Спасибо, что пришли. Изабель коснулась ее руки. Спасибо, что впустили. Я сидел, размышляя. Скрытые углы жизни Камиллы стали открытыми путями. Базилик распускался к свету, как наша новая семья. Позже Ноа обнял мою ногу. «Приходи смотреть затмение». Договорились. Они ушли под солнцем. Я коснулся листа базилика. «Мы в порядке», — шепнул Камилле. И поверил. Воскресное утро. Смех и печенье стали нитями, сплетающими нас. Дорога впереди несла эхо боли. Но мы росли, корнями в любви, тенясь к свету. Научная ярмарка была калейдоскопом чудес и нервов. Спортзал центра. Столы в цветных скатертях. Доски с графиками. Я шел за Харпер и Изабель. Гордость и тревога в груди. Ноа нес модель Солнечной системы «Галактика на пене». Их проект. Харпер и Ноа вместе. Ноа краснела от возбуждения. Харпер сжимала его руку. Они установили ярлыки солнца, земля, LED, звезды. Судья подошла. Харпер. Наш проект — наше место в космосе. Ноа добавила наклонах и сезонах. Харпера — алгоритме комет. Они демонстрировали. Мотор крутил Землю. LED мерцали метеором. Судья засмеялась. Они выиграли второе место, серебряная лента. После Харпер обняла Ноа. «Горжусь тобой. По дороге домой. Я все еще злюсь. Но рада ему». Дома Харпер уложила его, шепча спокойной ночи. Я подумал. От тайн в бардачке к лентам на доске. Камилла была бы горда, шепнул я ночи. И поверил.